О, есть. Йо-йо. Больше баса. Эта сторона зала, как ваше настроение? Эта сторона зала, как ваше настроение? Больше баса, больше баса. Середина зала, как вы, друзья, как вы, как вы? VIP-билеты, это 100%, да, VIP-билеты? Уважаемый звук решил дать тебе больше баса. Как звук, друзья? Больше баса, больше баса. Take.
не каждый год. Стоп, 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 стоп. Давайте типа с днем рождения поздравим его. Project 818. Russia Team Champion Shane Stanley. Давай выходи на танцпол, кто-нибудь один из брейкеров. Давай по знакам сделаем. Хау, друзья, знакомьтесь, это Лоба Лоба. Один из лучших фристайлеров города Москвы. А давай, а и давай. И сейчас мы хотим для вас сделать небольшой сюрприз. Окей, вы готовы? Вы готовы? Да готов! Вот я знаю, что мы сейчас сделаем, Никит, смотрите. Мне нужно одно слово из зала. Одно, любое. Дайте мне слово из зала. Кто громче крикнет? Давайте, внимательно. Какое слово? Микрофон? Это невозможно услышать. Еще раз, вот девушка. Как? Любовь, любовь, я слышу любовь. Сейчас Никита зафристайлит слово «любовь» и сделаем из этого вместе песню. Окей, вы готовы? Окей, вы готовы? Любовь, любовь, любовь. Любовь, любовь. Я твой мотив. Любовь, любовь, любовь. Любовь, любовь, любовь. Просыпаюсь, надеваю шорты. Главное, чтобы было комфортно. Я люблю танцевать, я здоровый человек. А ты тоже, ты тоже. Вау, писк идет, ты с колонок. Я это не люблю. Звук так жестоко, но нужно все делать с любовью. Ты любишь это дело тоже? Любовь, любовь, любовь. Любовь, любовь, любовь. Нужно чуть замедлить биток, чтобы мы поняли. Любовь, любовь, любовь. Спасибо вам всем. То, что вы каждый день выходите под разный биточек. Пусть это будет хип-хоп или будет дабстеп. Может быть просто латино. Может просто разорвалась плотина. Но эти танцы, в них вся сила. В этих танцах вся сила. Любовь, любовь, любовь. Любовь, любовь, любовь. Вышел на танцпол и показал свою любовь. Дайте шума, Никита Лоба Лоба. Опять про это было круто. Вам понравилось, Никита? С битбоксом это вообще нас. Вам понравилось или нет? Нет. И в завершение хочу сделать для вас подарок. Небольшой музыкальный этюд, только с вашего позволения. Дайте шума. Давай. Вы хотите или нет, честно? Крайний этюд.